Заходим. Вот эта стеночка у двери. Здесь у нас будет книжка, холодильник. Вот так вот. Стеночка. Здесь чуть перенесли дверь сюда. Здесь возвели стенку под нишу под стиральную машинку или сушильную машину. Перенесли вот этот проем. Вот здесь чуть удлинили. Здесь у нас ниша под холодильник. Вот так вот. Ниша под холодильник. Здесь вот это все ровненько. Здесь у нас уже электрик проходит. Вот она, ниша под холодильник. У нас там 3 холодильника будет. Вопрос, сколько холодильников будет вот такой? 3 горла жрать будем. Верный, двумерный. Да-да-да. Лучше 3. Холодильник.